Александр Сергеевич Пушкин. Это имя приходит к нам еще в детстве, с самого раннего детства, вместе со сказками о Попееву работнике Балде, о царе Салтане и сыне его могучем, о прекрасной царевне Лебедь и о золотом петушке. Продолжаем мы знакомство с Пушкиным в школе, и лишь потом, по окончанию школы и на протяжении всей своей жизни, мы открываем для себя новые грани его великого творчества, открываем своего Пушкина. И сегодня, в час назначенный, я предлагаю вам новую встречу с лирикой Александра Сергеевича. Для вас читает руководитель литературно-музыкального клуба «Ассоль» Владимир Наговский. Долины сохнут и пестреют, стада шумят, и соловей уж пел безмолвные ночи. Как грустно мне твое явление, весна, весна, пора любви, какое томное волнение в моей душе, в моей крови. Каким тяжелым умилением я наслаждаюсь дуновением в лицо мне реющей весны на лоне сельской тишины. Или мне чуждо наслаждение и все, что радует, живит, все, что ликует и блестит, наводит скуку и томление на душу, мертвую давно, и все ей кажется темно, или, не радуясь возврату погибших осенью листов, мы помним прошлую утрату, внимая новый шум лесов, или с природой оживленной сближаем думаю смущенной мы увяданье наших лет, которым возрождения нет. Быть может, мысли к нам приходят средь поэтического сна иная, старая весна, и в трепет сердце нам приводит мечту о дальней стороне, о дивной ночи, о луне. Летучая гряда, звезда печальная, вечерняя звезда. Твой луч посеребрил увядшие долины и дремлющий залив, и черных скал вершины. Люблю твой слабый свет в небесной тишине, он думы пробудил, уснувшие во мне. Я помню твой восход, знакомое светило, над мирной страной,
где все для сердца мило, где стройный тополы в долинах вознеслись, где дремлет нежный мирт и темный кипарис, и ласково шумят полуденные волны. Там, некогда в горах, сердечной думы полной, над морем я волочил задумчивую лень, когда на хижины сходила ночь и тень, и дева юная во мгле тебя искала, и именем своим подругам называла. Носят утренние морозы. Только что на проталинах весенних показались первые цветочки, как из чудного царства воскового, из душистой келики медовой вылетала ранняя пчелка. А красной весне поразведать, скоро ли будет гостья дорогая, скоро ли луга позеленеют, и скоро у кудрявой, у березки распустятся клейкие листочки, расцветет черемуха душисто. У дева роза, я вот плохо, но не стыжу своих оков. Так соловей в кустах лавровых, пернатый царь лесных птенцов, близ розы гордой и прекрасной, у него ли сладость не живет, и нежно песни не поет во мраке ночи сладострастной. Безмолвие садов весной во мгле ночей поет над розою восточный соловей. Но роза милая не чувствует, не внемлет, и под влюбленный гимн колеблется и дремлет. Не так ли ты поешь для хладной красоты? Опомнись, о, поэт, к чему стремишься ты? Она не чувствует, не слушает поэта. Глядишь, она цветет. Взываешь, нет ответа. Когда по синевелам морей зефир скользит и тихо веет ветрило гордых кораблей, и чёрный на волнах лелеет забот и дум, слагая груз,
Тогда ленюсь я веселее и забываю песни мост. Мне море сладкий шум милее. Когда же волны по брегам ревут и пят, и пеной плещут, и гром гремит по небесам, и молнии во мраке блещут, я удаляюсь от моей гостеприимной дубравы. Земля мне кажется вернее. И жалок мне рыбак суровый, живет на утлом он челне, игралище слепой пучины, а я в надежной тишине внимаю шум ручья долины. Цветок засохший, безуханный, забытые книги вижу я, и вот уже мечтою странной душа наполнилась моя. Где цвел, когда, какой весною, и долго ли цвел, и сорван кем? Чужой, знакомой ли рукою, и положен сюда зачем? На память нежного свидания, или разлуки роковой, или одинокого блуждания, тиши полей, тени весной. И жил ли тот, и та жива ли, и нынче? Где их уголок, или уже они увяли, как сей неведомый цветок? Я вас любил. Любовь еще, быть может, в душе моей угасла не совсем. Но пусть она вас больше не тревожит. Я не хочу печалить вас ничем. Я вас любил безмолвно, безнадежно, то робостью, то ревностью томим. Я вас любил так искренно, так нежно, как дай вам Бог, любимой быть другим.